Как мне нравится вот этот, который вот ципронит. Это лекарство. Скриптонит. Я по старости. Сука, возраст я выйду. Не, а вот реально с кем вот с Ципронитом ты как бы записал? Я реально про него и говорю, да. Он перепел мою «Ты не верь слезам», и это было красиво. Эстетично, это без шуток ради. Это было очень круто сделано. И он с такой душой к этому отнесся. Я его обожаю просто. Не потому, что он меня перепел, я до этого его слушал. Он реально чувак, который немножко, да, в своем таком, да, но он вот такой. Знакомый? Ну нет, еще нет. Я попаюсь.